Здравия всем. Фиаско. Мужики, фиаско. Короче, не нравится мне, как гудит этот редуктор. Шестерни эти, так они не поженятся никогда, наверное. Так что буду я его отделять и сюда другой привод делать. Ни в какую они, блин. Я уже крутил. Вон даже гайка опять открутилась. Не хотят. Сейчас покажу. Короче, слышали, да? Он это сразу же. Они обычно крутятся, он сразу же. Ну, потому что шестерен много, конечно, будет сразу останавливаться. Буду я его вот там отделять. Потому что все-таки шестеренка какая-то. Ну, я знаю какая. Вот это не дружит с этой. Сваркой там, когда делал где-то ее, я когда разбирал, пробовал бухтовать ее, стучать. По-моему, она еще больше загудела, чем была. Все, буду лепить сюда что-то другое. А так уже думал, проеду пару метров. Я тут уже табуретку городил. Такую примитивную. У меня уже, как вы видите, это полукабина готова. Труба все та же, что на раме. У меня есть там нарезки, я потом поставлю. Ну, в этом же видео, возможно. Так что не получилось. Да, это первый редуктор у меня такой. Но тут еще я скажу, что обороты большие. Если бы где-то этого... Он пригодится потом где-то там сзади. Он будет работать на малых оборотах, он даже и слышен не будет. Тут, блин, обороты большие ему. Никак не справиться с этим косяком моим.